Здравствуйте, друзья. Сегодня у нас продолжение темы, которую начали разбирать неделю назад. Это ошибки, допускаемые при лечении кашля у детей. В прошлый раз мы с вами разобрали рецепты народной медицины. В этот раз мы с вами продолжим разбором врачебных ошибок, которые, в общем, часто встречаются при попытке помочь ребенку с кашлем. Ну, я начну с такой медицинской хохмы, да, по поводу назначения препаратов из разных групп. Пробовали ли вы одновременно выпить снотворное, слабительное и мочегонное? Да? Говорят, очень интересный эффект получается. Вот. Ну, не так весело, но вот часто детям назначают муколитик в сочетании с противокашлевым препаратом. По сути, сочетание страшное. То есть про муколитик я уже рассказывал вам в отдельном разговоре. Да? Эти препараты у маленьких детей лучше не назначать вообще, потому что они продуцируют большое количество мокроты, да? А маленький ребенок вследствие несовершенства кашлевого центра, у него очень не развит кашлевой центр, то есть рефлекс на кашель трудно вызвать. И увеличение количества мокроты при легком отеке бронха, да, маленький ребенок очень часто на муколитике может дать ухудшение. А когда одновременно к муколитику назначается еще препарат, который действует на сам кашлевой центр, то есть я вот сейчас уже сказал, что недоразвитый кашлевой центр, ребенок не очень хорошо умеет кашлять. Назначается еще препарат, ну вы его чаще всего знаете под названием синекот, наиболее частый такой, да, у нас представитель на фарм-рынке. Вот. И вот комбинация синекода с лазольваном, она почему-то просто неистребима, да, в головах у педиатров. Я бы хотел увидеть светлую голову, которая это придумала. Но мы получаем что? Мы получаем маленького ребенка, который, собственно, и так не может откашлять мокроту. У него это не получается сделать. Мы спродуцировали большое количество мокроты и подавили кашлевой центр. Ура! То есть, собственно, ну куда эта мокрота пойдет? Да, она по законам физики растечется по периферии. То есть растеклась она по периферии, она создала субстрат для роста различной разной, там, всякой микрофлоры. Да? И что вследствие этого? Ну, правильно вы отвечаете. Да, вследствие этого воспаление легких, переход в пневмонию. То есть таких детей много, к сожалению. И вот эта малышня, которая полечилась лазольваном с синекодом, а потом лечится антибиотиком, потому что на рентгенограмме у них в правом легком в нижней доле обнаружился очаг, это законы физики и безголовость тех врачей, которые пытаются эти схемы вот применить. Да? Запомните, пожалуйста, я попытался объяснить, что в этом случае происходит. Да? Ну, есть у нас такая группа противокашлевых препаратов. Да, есть у нас на рынке синекот. Для чего он, собственно, нужен? Да? Он у нас с вами назначается при коклюше и паракоклюше, когда дыхательный центр перераздражен токсином вот этой коклюшной палочки. И мы вынуждены его выключить, иначе человек заходится в спазматическом кашле, он не может даже вдохнуть. В этом случае кашлевой центр, конечно, нужно погасить. Вот именно для этого и рассчитан, ну, собственно, синтезирован препарат синекот, он для этого используется. А вторая ситуация – это постхирургическая патология, да, когда человек был прооперирован по какому-то поводу, ему нельзя после этого кашлять, потому что могут разойтись швы, там вылететь какая-то стома, катетер и так далее. Да. В этом случае тоже дыхательный центр лучше задавить, и назначается ну, либо синекот, либо кадеин содержащие препараты. То есть в этом случае мы гарантированно не получим больше проблем. Вот. Но детям противокашлевые препараты, кроме как после коклюша, ну или на фоне коклюша, да, назначать не надо. То же самое я говорил уже про бронхолитики. Да? То есть, ну вот сейчас я немножко пытался объяснить, что происходит вследствие этого. Да, не используйте, пожалуйста, эту схему. Это очень нехорошая схема лечения. Следующее, да, что тоже достаточно часто встречается. Ну, мы все знаем с вами антигистаминные препараты, да, и мы с вами их часто используем, потому что антигистаминные препараты – это тот класс препаратов, который, собственно, при кашле не возбраняется использовать. Потому что ребенок может быть атопиком, может быть, да, то есть аллергиком, там, может быть, мы чуть-чуть выключим гистамин, где-то там уйдет постназальный затек, да, из носа, чуть-чуть снизится реактивность бронха, и мы получим успех и улучшение. Но не забывайте, пожалуйста, что антигистаминный препарат существует двух поколений. То есть первое поколение, самые старые препараты и представителями их являются супрастин, тавидил. Это то, что часто достаточно встречается на рынке. Ну, диазолин пореже, там, фенкарол совсем редко.
Вот. И второе поколение Эриус, Зертек, Сизал, Лоротадин. То есть это препараты, они посовременненькому. Вот. Но вот у первого поколения, у антигистаминов старых, да, у них есть такое нехорошее свойство, они сушат мокроту. То есть, когда их человек начинает пить, да, его мокрота становится более вязкой. Да, она меньше содержит в себе воды, и в соответствии с этим она становится более такая белково-содержащая, она легче липнет, она достаточно хорошо начинает прилипать к стенке бронха. И когда эти препараты назначаются длительными курсами, я встречаю детей, у которых супрастин, например, педиатр, не дрогнувший рукой, пишет при кашле пить 7 дней. Да? То есть после второго-третьего дня использования, ну, я таких детей называю засушенными детьми. Извините за такой сленг, да. Вот. Но в этом случае мы с вами ребенка просто присушиваем эту мокроту к стенке бронха. Она становится многослойной такой, да. То есть это такой слоеный пирог, прилипший к стенке. Этот слоеный пирог откашлять невозможно, да. Этих детей приходится размачивать. По-другому я не могу назвать этот процесс, да, потому что пока этот маленький человечек наберет достаточное количество жидкости для того, чтобы отлепить этот пласт мокроты, да, они выкашливают жуткие совершенно сгустки, такие плотные, чуть ли не хрустящие просто при выплевывании, да. Нельзя назначать антигистамины первого поколения при кашле, да. В ряде случаев я использую на день-два, когда я понимаю, что мне надо резко снять какой-то отек, да, но это именно моя практика использования, да, я пытаюсь всегда просчитать ситуации, которые, ну, представляют риск вот, повышения вязкости вот этой мокроты, да. Вот. Но ни в коем случае больше там 2-3 дней это катастрофа. То есть супрастина вот такая вот история, вот как бы понятно, да. Вот. Ну, две следующих темы я разбирал в предыдущих эфирах, да, про муколитики я уже прошелся тоже в начале эфира. И до этого я рассказывал, почему маленьким детям муколитики назначать не надо, да. Слушайте предыдущие эфиры. Их продолжают часто назначать, к сожалению. Вот. И растворы, не предназначенные для небулайзера. То есть тоже это была отдельная тема. Не надо наливать в этот стаканчик небулайзера, да, то, что по инструкции не предназначено к использованию в этом стаканчике для распыления. То есть я рассказывал тоже историю про эту девочку, которую родители проингалировали лампадным маслом, и что из этого вышло. Вот. Ну, то есть я тоже рассказывал, какие растворы я встречал в своей жизни, и это на самом деле страшно, да. Не надо, пожалуйста, наливать небулайзер и пытаться лечить кашель тем, что не предназначено для ингаляции через небулайзер. Дальше. Ну, такая вот интересная тема. Все мы знаем препарат Пульмикорт, да, и, в общем-то, мои пациенты тоже им часто пользуются. И этот препарат стал сейчас очень популярен в лечении самой различной патологии. Его перестали бояться, его стали назначать при самых различных ситуациях. И, в общем-то, где-то, конечно, это оправдано, да, и это хорошо, но вот здесь был перейден некий Рубикон. Надо помнить, что пульмикорт все-таки это иммуносупрессор. То есть он давит иммунный ответ, он немножечко переформатирует как бы, да, реакцию, происходящую в том месте, где этот гормон был использован. То есть мы говорим про ингаляцию, то есть от слизистой бронха. Вот. И в случае, когда мы с вами, например, да, хотим погасить какой-то резкий аллергический ответ, безусловно, использование пульмикорта – это ну, путь к успеху. В случае, если мы с вами пытаемся, например, особенно сработать высокой дозой пульмикорта при начинающемся бактериальном воспалении, это приведет к усугублению этого бактериального воспаления. Про это забывать не надо. То есть на начинающейся пневмонии назначение пульмикорта приведет к ее утяжелению. Да? Особенно у нас с вами врачи перестали бояться высоких доз. То есть я вижу, как детям назначают дозировки 0,5 пульмикорта, да, но это, собственно, исходно взрослая дозировка, да. Я его использую только в случае, если, ну, либо ничего нет другого под рукой, да, меньше дозировки,
так в нынешнее время, да, бывало. Вот. Или это ситуация, связанная с ларингитом, то есть когда есть резкий отек верхних дыхательных путей, голосовой щели, когда надо прям вот резко что-то такое сделать, да, снять отек. Вот в этом случае, безусловно, должен быть высокодозный пульмикор. Но вот я очень часто в последнее время вижу, когда при всяком начинающемся кашле, совершенно не разобравшись в его причинах, надо сказать, да, педиатр назначает вот этот самый 0,5 пульмикорд по целой ампуле, по целой небуле, да, 2 раза в день, абсолютно не думая на автомате. То есть даже не попытавшись разобраться и оценить, что с этим ребенком происходит вообще и что это такое за кашель, да, просто вот автоматом назначается. Ну, вроде как противоотечное действие, надо снять отек, там тролливали, помочь немножко раздышаться. Вот, ребята, к сожалению, вот это вот назначение, да, очень часто заканчивается тем же самым воспалением легких, о котором я вам рассказывал, ну, и несколько раз уже эту тему поднимал вот в нынешнем эфире. Вот. Поэтому, ну, если у вас есть желание что-то ребенку проингалировать, да, при начинающемся кашле, при непонятном кашле, да, вот неизвестен ни анамнез, неизвестен семьи, да, неизвестен ни анамнез возникновения этого кашля. То есть вы не заметили, как он развивался, вы его ни с чем не связали, там, ни с переохлаждением, ни с какой-то аллергической провокацией, да, ни с контактами с какими-то вокруг, да. Вот тут, ну, непонятная совершенно история, да, вот непонятно и все. Ну, возьмите, пожалуйста, бронхорасширяющий препарат, любой, да, Бердуал, например, налейте в камеру небулайзера, день-два поделайте Бердуал. То есть вы искусственно чуть-чуть подрасширите бронх. На самом деле вы дурного ничего коротким курсом не сделаете. Я всегда про всем это рассказываю. Да? Бердуал не хорош, когда вы даете очень высокую дозировку длительное время. Это препарат кардиотоксичный, то есть с ним надо быть осторожным. Но 1, 2, 3 ингаляции, собственно, вам не навредят. Ну, в смысле, ребенку не навредят. Поэтому это называется дифференциальная диагностика. Да? Попробовали дать ингаляцию, посмотрели, что произошло. Если кашель смягчился, если стало как-то немножко, да, вот изменилась ситуация, да, ну, сообщите об этом своему врачу, которому вы держите контакт, чтобы он принял на основании этого правильное решение. То есть это говорит о том, что да, здесь действительно какая-то бронхоспастика есть. Возможно, немножко надо поделать этот препарат, возможно, там как-то по-другому сработать. Но вот не тянитесь сразу за пульмикортом и за его высокими дозировками. То есть, опять же, когда я вот эту историю рассказываю, да, ко мне обращаются там мои же ребята, которых я с астматическими делами веду, да, и начинают спрашивать: вы же, Александр Владимирович, вы вот тут сами пульмикорд назначаете, а там такие вещи про него рассказываете. Значит, детей, которых я знаю, да, и которым я назначаю в различных ситуациях какие-то схемы, да, пожалуйста, не смотрите мои эфиры столь дотошно. Ну, вот, они к вам могут не относиться. Это эфир предназначен для более широкой массы слушателей. Ну, хотелось бы надеяться, что все-таки широкая масса где-то у меня появится, да, слушателей. Вот, поэтому вот такие вот истории вот из жизни по поводу ингаляционных стероидов, да. Вот. Ну, тоже такая история, она на границе официальной и народной медицины, да, использование горчишников. Ну вот, да, прогревание, обертывание, там разные всякие согревающие компрессы и так далее. Да. Вот. Ну, тоже, в общем, господа, не забывайте, на горчицу немало аллергических реакций. Помимо того, что при неправильной постановке горчичника просто сожжете кожу ребенка, да, вот, для аллергика, если у вас в семье там есть аллергики, да, применение горчичника может быть очень сильно небезопасной вещью. Вот. Тем более, что вы какого-то резко положительного эффекта прям вот так не получите. Поэтому относитесь, пожалуйста, к горчишникам с определенной долей настороженности, опаски, ну и лучше у детей их все-таки не применять, да. Вот. Ну, извините, про медовые обертывания, я надеюсь, поднимать тему не буду. Я уже рассказывал про них в прошлом, да. Вот, тоже у меня был один доктор, который ребенка так пытался полечить. Потом этот ребенок генерализованной крапивницей, практически с отеком. Но успели вроде как откачать. Вот, следующий момент. Значит, есть у нас некоторые препараты, которые, ну, они сохранились с давних времен. Вот, и их, в общем-то, наверное, хватит уже использовать. Вот, пора бы на помойку истории уйти. Ну, вот один из этих препаратов, на самом деле, я его тоже широко использовал, когда больше ничего под рукой не было. Это уфилин, да. Вот, помните то, что это препарат крайне неприятный, то есть при превышении передозировки остановка сердца, к сожалению. Вот, и такие вещи, в общем-то, при неправильно посчитанных дозировках эуфилина, они случались. Вот, и когда вам назначают эуфилин, пожалуйста, переспросите врача, а может быть что-то вы нам другое назначите. Да? Я еще сталкиваюсь с тем, что эуфилин пытаются добавить в небулайзер. Вот, ну, чудо чудное на самом деле. Да?
Есть препараты бронхолитики более эффективные, тот же самый Вентолин для ингаляции, тот же самый Бердуал, который уже неоднократно, да, вам рассказывал про него. Но почему-то пытаются налить вот эту вот дремучую субстанцию. Не делайте так, пожалуйста, это нехорошее назначение, всему свое время, прошло время у филина. Следующий препарат бронхолитин. Есть такая микстура, может быть, кто-то слышит о ней первый раз, да, а я вот, например, вижу, что ее продолжают назначать, причем аптеки ее отпускают почему-то даже иногда безрецептурно, или рецепт там кто-то из врачей выписывает. Вот в этой микстуре содержится эфедрин, а это наркотик. То есть, да, она бронхорасширяющего действия, да, она тоже там легкого муколитического действия. Да, когда ничего не было под рукой, ее использовали. Но тем не менее бронхолитин, дача бронхолитина ребенку, это вы, собственно, провоцируете ребенка на дальнейший его путь наркоманом. То есть, организм наш не забывает таких штучек, поэтому где-то, когда встретившись с этой материей в дальнейшем, человек имеет право, в общем-то, как-то... В общем, не надо использовать бронхолитин у детей, не буду развивать эту тему. Ушедший препарат, да. Следующий, такой у нас немножко экскурс по токсикологии, наверное, происходит, да, сосудосуживающие капли. Я где-то на каком-то форуме, да, я услышал совет от обывателя при кашле аналитиков сосуд небулайзеров, да, в камеру небулайзера, сосудосуживающий нафтизин, и, там разведите физраствором, дайте подышать ребенку. То есть, да, шедевральный совет, да. На самом деле, в жизни я периодически на это где-то когда-то наталкивался. Это я уже после того, как прочитал вот этот вот совет хороший, да, у меня так всколыхнулось мое болото знаний, да, и я немножко вспомнил тоже такие ситуации, когда я в назначениях, написанных педиатрами, вижу этот несчастный бродсосудосуживающий препарат, наливаемый в камеру небулайзер. Токсичные же препараты, ребят. Они... То есть, анестезиологи, реаниматологи от них просто тащатся, да, там стоит закапать ребенку немножечко не столько, да, или индивидуальная непереносимость этого препарата, и все, тут скорая может не успеть. Еще один момент, который связан с сосудосуживающими. То есть, я не призываю им вообще не пользоваться, да, но будьте очень-очень аккуратными, да. Если действительно ребенку нужно почистить нос, капелечку, буквально капельку вы должны отдавить из дозатора. Не надо на всякий случай капать вторую. Да? Лучше, может быть, использоваться препаратами в форме спреев. Да? Вы вряд ли сможете их передозировать, да? Потому что там нажатие все-таки в определенной порции вылетает. Да? И еще одна штука, связанная уже с моими наблюдениями, с тем, как я вижу всю эту ситуацию, да, когда вы сосудосуживающий капаете, оно у вас начинает стекать в горло, то есть вы превысили немножко по капелькам дозировку, и они потекли у вас в гортань. Ребенок на это реагирует очень часто усилением кашля. Возможно, вы это замечали, возможно, не замечали, да, но дети, которые сидят на сосудосуживающих во время простуд, да, у них кашель более неприятный. Это раздражающее действие самого препарата, да, то есть он как бы чуть-чуть обжигает верхние дыхательные пути, а ребенку этого достаточно для того, чтобы раскашляться. То есть будьте, пожалуйста, осторожны в использовании сосудосуживающих и понимайте, что если вы промахнулись и капнули капельку, вам показалось, что вы капнули не туда, да, не пытайтесь закапать вторую. Может стать нехорошо, да. Дальше что у нас с вами? Неправильная техника ингаляции. Да? Неправильную технику ингаляции мы с вами разобрали тоже в предыдущих эфирах, поэтому так я еще раз буквально вскользь пройду. Да? Всегда держите свой небулайзер в исправности, да? Держите его в технически нормальном рабочем состоянии. Понимайте, сколько раствора вы туда наливаете. Понимаете, как должен сидеть ребенок. А лучше прослушайте еще раз мой разговор о небулайзерах. И, наверное, такая завершающая у нас с вами нотка, да, я не буду... То есть у меня была сначала мысль посвятить этому отдельный эфир, но потом подумал, что как-то очень все это стало выглядеть, видимо, занудно. И я решил, что я здесь проговорю этот момент, с вами попробую вам донести, да. Кашель и антибиотики. Опять же, мы с вами понимаем, да, что очень часто педиатры
идя на поводу, там, не знаю, каких-то своих мыслей, перестраховок и так далее, да, при малейшем развитии кашля у ребенка сразу, ну, предпочитают назначать антибиотик. Вроде назначил антибиотик, дальше не думаешь уже. Ну, вот. Ну, в общем, благодаря этому во многом сейчас имеем проблемы с чувствительностью к антибиотикам, то есть появилась у нас эра антибиотикорезистентности. Еще тут ковид добавился своими госпиталями. В общем, у нас сейчас с вами в больших городах флора устойчивая к антибиотикам, видимо, близится там, к 30-40%. Вот. А это, ну, это смерть человечества в конечном итоге, когда выведется какой-то микроб, который будет устойчив ко всему. Вот. Но, тем не менее, да, назначая антибиотик при малейших признаках кашля, да, мы очень сильно вредим, иногда затягиваем эту ситуацию. Да. Не забывайте, что у нас с вами все-таки 90% инфекций – это вирусные инфекции, которые дают вот этот вот острый какой-то респираторный кашель. То есть это риновирусы, это респираторно-синциальные вирусы. На них антибиотики не действуют. Перейдет ли эта история в какое-то бактериальное осложнение, мы тоже не знаем совершенно. Да? То есть есть, конечно, дети, которые там страдают какой-то серьезной легочной патологией, которым уже надо сразу назначать при малейших признаках. К счастью, это очень небольшой процент. Да? Вот. Поэтому вы выжидайте всегда время. Да? Не нужно сразу давать антибактериальную терапию, даже если вам назначили врачи. Вот. Если ребенок себя нормально чувствует, в общем-то, пытайтесь как-то синдуцировать количество мокроты, как я уже говорил, питьем обильным. То есть давайте иммунной системе поработать самой. Ну, вот. Еще такая тема есть, но опять же, я в нее немножко погружен исторически, и так в практике своей часто встречаю, да, хламидийно-микоплазменные инфекции. То есть хламидия, микоплазма достаточно часто вызывают всякие разные кашли у детей. Они хорошо очень передаются там в аквапарках, в бассейнах, ну и так далее. Вот. И, наверное, это единственная инфекция, которая требует какой-то более-менее жесткой антибактериальной терапии, да, но фишка в том, что у нас с вами эти инфекции лечатся курсами антибиотиков из группы макролидов, разрешенных у детей, да, а вот вся остальная флора к макролидам, как правило, устойчива. По крайней мере, в Москве и в Питере это так. Антибиотики первой линии, которые назначаются при кашле педиатрами, да, это цефалоспорины. Вот. И, ну, в лучшем случае это защищенные пенициллины. А эти инфекции, они очень хитро устроены, когда назначается тот антибиотик, которых не сильно очень берет, они просто схлопываются, там уходят в раковинку. То есть потом из этой раковинки их достаточно сложно достать. То есть дети, которым при каких-то, ну, скажем, микоплазменных пневмониях, хламидийных пневмониях, да, их начинали лечить не теми группами антибиотиков, да, вот потом эти хламидийно-микоплазменные процессы, они именно, я бы сказал так, хронизируются, наверное. Вот, и потом с этим ребенком очень сложно этот ТВС размотать бывает. Вот. То есть я, ну, к чему я эти истории рассказываю, да, не спешитесь, да, не спешите, не надо, чтобы у вас рука тянулась сразу за антибактериальным препаратом. У нас с вами показания все-таки к назначению антибиотиков – это подтвержденные бактериальные инфекции, то есть если у вас в анализе крови есть определенные изменения, если в анализах мочи там у нас лейкоциты покрывают буквально сплошь поле зрения, да, если у нас ребенок на 5-7 день температуры чувствует себя очень плохо, да, он пластом лежит, нет возможности сдать ни кровь, ни мочу, но эмпирически иногда мы с вами назначаем в этом случае антибактериальную терапию. Ну вот, но не спешите, да. Большинство кашлей лечится без антибиотиков. А вот ошибки, которые мы допускаем при лечении кашля, очень часто заканчиваются в конечном итоге бактериальным воспалением, да, пневмонией. И вот тогда антибиотики действительно нужны. Вот. Ну, вот таким вот интересным завершением я, наверное, эту нашу с вами беседу подведу к концу. Какие темы вам будут интересны? Я попытаюсь еще все-таки 2 обещанные темы где-то осветить. Может быть, вы предложите что-то свое, что меня заинтересует тоже, да. Я рассказываю и о наболевшем в том числе. Сеанс такой психотерапии. Для меня, конечно. Вот. Ну, а так, всем здоровья, нашим детям не болеть. Прощаюсь. Всего всем хорошего. Удачи.